Всем привет, ребятки. Все, наступил у нас новый день. Мне сейчас вот стало интересно, как она запустится. Реально сутки постояла на морозе, вот минус 17. Мне кажется, сейчас будет такая картина, как и вчера. Вот аккумулятор сейчас показывает 12.1. Сейчас запустим. Сейчас бензонасос прокачал 11.8. Вот видите, тоже вот здесь тоже цифры не все показывают, даже здесь замерзло, наверное. Так, ну пробуем запустить. Ну, чувствую, опять будет. Ого, коробочка замерзла. Чувствую, опять сейчас чек не пропадет, хоть бы запустилась. А не, нормально все. Вот этот раз нормально запустилось все. Даже чека нема. Я довольный. Но с таким трудом запустилась. В минус 17 простояла сутки. Для кого-то, может, это не мороза. В общем, а куда же я еду в такие морозы, да, думаете? Да, захотелось печеночного торта. И, в общем, надо ехать скупиться все ингредиенты. Рита будет первый раз делать печеночный торт. Ну, как всегда, в гугле просмотрели, там что как делать, что купить. То сейчас буду ехать скупляться. Ну, еще надо на почту заехать, там отправить посылочку. И домой. Надеюсь, завтра уже не буду выезжать, потому что насиловать машину так в такие морозы не особо, конечно, хочется. Так, кстати, сейчас видите, 14.4. Понятно, холодная, сейчас она пока прогреется. Хорошо, хоть стекла не надо отшкребать, все нормально. Сейчас просто прогреваем машину и едем. В общем, ребятки, выехал, уже немного прогрел машину. Уже вот градусов 75, наверное. Ну, все равно еще гидроусилитель еще гудит. И когда я отъехал, получается, я вижу, что там под правой стороной в переднем колесе там что-то влажное, короче. Я же открыл капот посмотреть. Вижу, что вот эта часть там, где адсорбер стоит, и у меня же там гидроусилитель получается. И смотрю, как с бачка, типа, что-то подтекает. Именно с самой крышки, там вот это есть выход. Ну, короче, сейчас выйдем, я покажу. Может, кто-то знает, что это такая за ситуация, что оно выдавливать, я не знаю. Сейчас проверю уровень на всякий случай тоже. Но для начала надо заглушить все-таки машину. Мне кажется. Короче, заглушили. Но если там уровня нету, и он потерялся, вот это вытек. У меня там в багажнике осталось от прошлого хозяина. Слышу, сейчас дольем. Так, погнали, посмотрим. В общем, вот такая все картина, ребятки. Видите, течет. Реально жестко течет. Тупо все в потеках. Ну, как я понял, все отсюда, с этого отверстия, оно течет, получается. Может, давление, не знаю. Что оно так аж сюда натекает. И все стекает вниз на пол. Даже сейчас видно, как оно капает. Короче, сейчас откручу, посмотрю, что там вообще по уровню. И вообще, что так. Если кто-то сталкивался, напишите. У всех, конечно, именно вот когда мороз настал, вот оно такое началось. В общем, ребятки, открутил я. А тут вот, такое вот. Немного как спененное. И внутри там тоже, если видно, оно как пена сейчас. Но оно жидкое, все не замерзшее. Может, из-за того, что оно было замерзшее, температура такая, оно, давление как бы расширялось. Может, влаги уже много, надо будет, наверное, весной все-таки менять эту жидкость все. Скорее всего, мне кажется, вот из-за этого. Ладно, жидкость пока есть. Поедем так, посмотрим. Оно-то легко крутится, все, руль. Вот этот звук еще гудит. Может, оно сейчас прогреется и нормально будет.
то, что капает, конечно, блин, заливать жестко видно так. Капец. Причем везде, блин. И на блок ксенона тоже, блин. Ай, короче, ладно. Надеюсь, все будет нормально. А весной уже поменяем уже жидкость. Будет все хорошо. Так, в общем, ребятки, проехал я, все, машина прогрелась нормально. Я думаю, вытру вот здесь салфетка хотя бы в этом месте, ну, чтобы наблюдать, будет течь еще идти или нет. В общем, протер, ну, все, уже течь не идет, уже сухо все. Но, думаю, уровень надо все-таки, блин, ух ты ж, ё-моё. Ого. О. Думаю, уровень надо подлить. Потому что, ну, уже пены нету, в принципе. Ну, прогрелось уже все. Но уровень уже упал, конечно. Видно, что на краю. Сейчас долью, короче. Вот такая жидкость здесь залита была. Ну, здесь, в принципе, все жиденько. Не замерзло. В общем, сейчас залью. Будем наблюдать. Но мне кажется, это из-за морозов. Потому что только из-за морозов такое может быть. Расширение вот это. Бачки там то сольные лопаются у кого-то. Не знаю, сейчас. Бачите, какое оно густоватое. Такое, да, густое, блин. Так. Сейчас первый раз доливаю вообще жидкость. Ну, знаю, что до половины надо. Сейчас примерно посмотрим. Чтобы точно хотя бы уровень, за уровнем следить. В принципе, надо салфетками вытереть, тогда будет точно. Уже салфетки замерзли. Деревянные. Короче, оно должно до вот этого уровня быть. Еще надо доливать. Ну, это я уже думаю нормально. Да. Хорошо, хай будет так. Ну, конечно, не вариант, что оно не будет течь теперь. Оно будет по-любому, пока морозы, мне кажется, пока жидкость не поменяю нормально. Хотя, видите, ну, в самой канистре нормально не замерзла. Ну, просто, наверное, здесь влага уже. Ну, будем наблюдать. Будем наблюдать. Что дело такое, что... Еще надо еще вот это все попротирать как-то максимально. Но будет капать еще долго, скапывать. Видите, под машиной капает. Не, ну так вылилось, в принципе, нормально, долил.